Друзья, всем здравствуйте! Хочу пригласить в свое небольшое путешествие, видео с Приморского бульвара, город Баку. Мы поехали посмотреть, как будут проходить соревнования по парусному спорту, посвященные 103-й годовщине Гейдара Алиева, со дня рождения Гейдара Алиева, который у нас 10 мая отмечается. Итак, приглашаю в свое небольшое видео красивый бульвар, и все, что мы увидели, хотим поделиться с вами. Солнечного весеннего Баку. Мы приехали сегодня с друзьями, с большой веселой компанией Яхт-клуб. Сегодня здесь будет проходить парусный, соревнования по парусному спорту. И этот спорт, сегодня соревнования будут приурочены к 103-й годовщине со дня рождения Гейдара Алиева. 2 и 3 мая будут проходить соревнования на Приморском бульваре. Впереди вы видите яхт-клуб. Около 30 спортсменов будут участвовать в соревновании. Погода сегодня немного ветреная. Мы сейчас подойдем и посмотрим, что сегодня нас ждет. Замечательный наш красивый весенний бульвар. Впереди Венеция, любимый бакинцами и гостями города фонтан. А мы направляемся в сторону яхт-клуба. Мы уже видим там много людей. Давайте подойдем и посмотрим. Парусный спорт долгое время отсутствовал у нас в городе. И вот в этом году возобновились эти соревнования. Я хочу вам показать еще, посмотрите, какая красивая клумба с цветами. Так, мы слышим музыку.